Бегай, давай, беги. Давай, беги. Вот ты как он бегает. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Вот давай, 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 давай. Молодец. Ты по кругу давай. Давай, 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 быстрей. По кругу давай. Вот, давай, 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 давай. Вот, молодец. Вот. Вот, молодец. Давай, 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 давай. Ой! Все, а теперь прыгай давай. Прыгай на буквы вон, вставай. И прыгай давай. Вот, давай. Прыг-скок, прыг-скок. Прыг-скок. Что-то вот какая желтенькая, смотри, какая хорошая. Это оранжевая. Оранжевая, да. Опа. Ледяная. Супер, супер. О. Все? Хватит? Еще? Нравилось слива, да? Вот все, не надо там. Шкурки. Не надо от шкурки. Они невкусные. Вкусные. Не надо трогать шкурки. Тихо, тихо. Дима. Дим, ну что это такое за безобразие, а? А потом споткнешься на это на скользкое, упадешь. Ну. Ну, сколько, видишь, мака там в коробочке? Видишь, много. Много, видишь? Все, сей, вон туда, туда сей. На земельку, сей. О, посею. Молодец. О, сколько маков. Да? Приносишь потом, я не пойму. Ну, они там пустые. Надо с закрытым ртом кушать, Дим. А он закрыт, он ест. Просто вначале надо тихонечко. Сладкий арбуз, да? Сладкий? Сладкий арбуз. Скажи, сладкий арбуз. Так вот вкусно. Саша, а что ты? Ага, попался. Скажи, сладкий арбуз. У кого сладкий? А у кого слаще? Бабуля, у меня, да, слаще. У бабули Иры, да, слаще, да? У кого слаще? У бабули слаще. А сегодня Наташа, он заявил утром. Что? Он сказал,
А, бабуля Валя. Хорошая, что ли? Или люблю тебя? А, или бабуля Валя люблю. А мне прям так ревностно стало. Бабуля Валя больше всех ругается на него, да? Ну, любит я. А я его защищаю, а он, значит, я его не признается. Да? У меня слаще, да? Вот эти, все, убирай, он уже отвлекся. Он на него постоянно отвлекает. Вот эти поливай, вот эти поливай. Вот. Молодец, аккуратно несешь. Да, чтобы станички не намочить, а то спать положено. Вот. А теперь поливай чуть-чуть аккуратно. Да. Вот, вот эти. Давай, вот. Розочку. Ну давай, ей давай, поливай, поливай. Молодец. Вот, видишь, какой молодец. Вот, молодец. Вот все тазик налить воды. Поливает, молодец. Слушай, а ты сходила по поводу? Нормально, проводи. Ты там ставишь его, что делать, да? Вот у нас вот собирать сложно, да, а там прям стоит она, да, как меняется. Большой. Яблоко будет большое. Яблоко будет большое, да. Красивая какая на нем капелька. Ну, куда ты его взял? Да клей еще, да клей. Клеить? Зачем его клеить? Рядом с бочкой клади. Дима, рядом, рядом. О, молодец. Какой молодец, Дима. Все, хватит там, Дим. Остальное там колючее. Мама делает. Газон стрижет. Ой, бери на. Бери. Ой, сколько. Дима относит. Газон. Весь газон мы с тобой состригли, да, возле трубы. Да, что ты тут делаешь? Ой, да ты все в кучку складываешь. Да ты ж моя умница. Да ты ж какой у меня сладкий. И все в кучку складываешь. Какой молодец. Еще надо? Ну пойдем еще. Сейчас настригу. Вот здесь под грушей много еще травы. Вон тут еще кучки целые. Да, целые кучки вон. Вон. Не трогай я. Он снимает. Смотри. Оп. Оп. На. Настригла мама. Диме отдала. Дима понюс. Молодец какой. Помощник мамин, да? Дима мамин помощник? Дима маме помогает? Thank you.
Приехали мы домой с дачи. Принесли яблоки, груши, там соленья, дынька, я смотрю, даже бананчики. Тут что-то приготовленное, помидорки, еще яблоки. Короче, будем с вами яблоки сушить. Сушить будем их. Короче, мы дома. А это вот две сумки, которые я от мамы привезла. Ну и там. И там у нас Дима. Да, Дима, поспал. Ты выспался в машине? Да, слава богу, хоть не обсикался, а то он во сне сикается. Да? Сейчас пух и упадешь. Да? Я упала. Да. Это невозможно не снимать. Убирались с вами в прошлый раз. Кошмар, тут свекровь побывала. Что тут случилось, господи? Кошмар. Все чашки свалились на трубу. Не дай бог, эта труба съедет там. Тем более, что-то с трубой немножко это проблемки. Все свалилось, все тут что-то ковырялся кто-то, господи. Кошмар. Я покакала. Да, а тут еще ребенок на заднем фоне покакал. Побежала я. Еще тут убираться, кошмар.